Всем доброго времени суток. Сегодня будем шлифовать пол монолитный во всей квартире площадью 65 квадратных метров перед настилом рулонной гидроизоляции. Пол здесь максимально неровный, а грехов от литья очень много. Они то есть, достигают высоту 1 сантиметра. Ну, это вообще никуда не годится. Будем шлифовать алмазной чашей. Вот, сразу скажу, их ушло 2 штуки на 65 квадратов. Вот. И пыли набирается, конечно, очень много. В среднем за 2 часа работы целый пылесос весом около 12-15 килограмм с пылью. Задача, конечно, нетривиальная, но требует определенных усилий. Заняла целый день.